все эти действия помогают справиться со смущением. Уходит закомплексованность. Если жуете жевательную резинку, это придает вам вид небрежной естественности. Вы как будто не случайно здесь, вы как будто при деле, вы хранитель одному вам ведомого смысла. Изящно или мужественно вы держите сигарету, при этом непонятно как, но совершенно непритворно вы ощущаете себя привлекательным, может быть, не осознавая этого, не чувствуя вполне, и все же более достаточным. И разговор клеится, и вы не такой заменимый, как обычно. Вам комфортно в проверенной оболочке, и одновременно укрепляется ваша зазаборность пред хищным собеседником. Странно почему, но попробуйте сами. Я плюс сигарета — это новое, подкрепленное, сильное я. Практически все мужчины курят, и почти все, по-роковому красивые женщины тоже. Она всего боится. Она коллекционирует страхи. Они стоят на подоконнике, они висят в шкафу, они отражаются в трюмо, они копятся на полках. Она вся сплелась из страхов, из мелких, разрозненных, беззлобных, повседневных бесед. Страх превратился в клубок и разматывает себя потихоньку, петля за петлей, петля за петлей, петля за петлей. Я думаю, что в конце концов то, к чему я стремилась, это вот состояние аутентичности, я его добилась, достигла его. После того, как я прошла этот тренинг, я почувствовала, что я полностью изменилась. Это, знаешь, это как катастрофа в мозгу, которая произошла с тобой, но после которой ты остался жив. Вот, теперь я чувствовала себя счастливой. Я почувствовала, что способна на такое, на что я раньше вообще не была способна. Вот, и после того, как я прошла этот тренинг, я почувствовала... Я долго проживала в сугубо женском общежитии, и мы все сблизились. Между нами были тяжкие дружбы, тянучие, приторные, безнадежные и с поцелуями в шею. Как вот грибницы, мы все изнутри были причудливо, хитроплетенно перепутаны, как петельки пронизывают друг в друга. И общежитие становилось, проявлялось постепенно, как баня. Такой запах весны.
приходилось и неизбежно видеть друг друга голыми. И это, как в бане, не назовешь неприличным. И это надо не замечать. И вот на кроватях, составленных поближе для бесед, лежат голые, полуголые, обнаженные, блестящие скользко от пота, то ли в кремах, разнообразные, причудливые тела. Беседуют и едят из консервов рыбу, но не толстеют, хотя едят почему-то ночью, в полутьме, в томатном соусе. Идеальные, но вот конфликт. На завтра, и оно навсегда впитывается в сетчатку глаза с изнанки, как в мочалку краска. Кровь, кровь, кровь. На кафеле белый, снежно-белый кафель. На нем кровь в нашем лабиринтном, санитарно совмещенном узле. В этих хитрых сплетениях ванн, туалетов, батарей с душами, в этой обыденности чертовой кроется смертельный ужас. На вашу усмотрение. Rosie, you're my lucky charm. When you're in my arms, I'm happy as can be. Oh, Rosie, every time you leave, my heart skips a beat. I'm happy to meet you. Oh, Rosie, oh, you are the one. Tell me, oh, tell me. Gotta tell you, Rosie, you're handsome. В этой обыденности чертовой кроется смертельный ужас. В этой единой системе водоснабжения идет охота, как в джунглях. И некто убивает одну из нас. Но кто? Уборщица? Маляр? Маньяк? Любовник? Муж? Весь кафель в крови. А женщины ненавидят беспорядок. Страх, ненависть, впитываешься, как в мочалку краска события. Но одно в другом. Быстро, быстро. Убивает еще другую. Каждодневно и неэмоционально.
события одно за другим, одно в другом. Убивают еще, другую. Это серия убийств. Убивают еще. Но страх от повторения не размывается. Страх инстинктивирует. А бояться-то некого. Вокруг одни женщины. Общежитие-то женское общежитие, сугубо женское. Замкнутая система, как в трубах. Знаете, как я боюсь подъездов? Каждый раз, когда захожу, я загадываю, приготовляюсь, что может быть там внутри смерть. Как я боюсь этих черных провалов. Там никогда не сохраняется целая лампочка. У меня каждый раз невольная дрожь. Руки дрожат. Ключом не могу попасть в скважину. Стою и думаю: Господи, как же всех нас легко убивать в эти моменты. А вдруг какой-нибудь сумасшедший там притаился? С глубокого детства дрожат, всегда, сколько помню, дрожали. Окружающие развлекаются, а мне это не мешает, представьте, нисколько. Я этого не замечаю вообще, только когда дверь не могу открыть. Быстро! Ничего не видела. Была зима, я 5 остановок шла пешком. Все вокруг было таким слепяще белым, смертельно белым. Все так сверкало, искрилось, карамельки, леденцы, веточки, вертки, как рой мушек. Что когда я вошла средь бела дня в подъезд, а он за мной, я как ослепла сразу. Ничего не увидела, кроме такой резкой, как взрыв темноты, с красными, зелеными, синими кругами в воздухе. И только почувствовав, как меня схватили, я услышала где-то крик, но не свой, а как школьный звонок. Когда стоишь прямо под ним. Здорово, что я ослепла тогда, а не оглохла. То есть не онемела, конечно. А знаете, так делает каракатица. Она так прячется. У нас по-другому нельзя. Шесть месяцев в году длится зима. Без кофеина можно потерять сознание. Низкое давление, знаете ли. 6 месяцев в году длится зима, и это многое определяет. Мои женщины, снегурки, почти все поголовно. Знаете, как это красиво? Мне нравятся незавершенные женщины, несовершенные, если тушь потекла или круги под глазами. Ах, глаз плачет от ветра, а это так красиво, разве не красиво?
бояться-то некого. Вокруг одни женщины. Женское общежитие, сугубо женское. Замкнутая система, как в трубах. Убивает-то, оказывается, одна из нас, недопонятая душа. И вот однажды она и я в лабиринте, кафель скользко, улитки. Она напротив меня боится. Я думаю, что она, может быть, убивает. Она думает, что я. Тогда она кидается на меня просто от страха, а я на нее. Чувство оказывается взаимным, оказывается, это я убиваю. Оказывается, это я убиваю, как дикая кошка. Дикая кошка идет на охоту, как в джунглях. Мои руки в крови, в крови, в крови. Мои руки в крови. Она и я в лабиринте, кафель скользко, улитки. Она напротив меня, она думает, что я, что она. Я часто слышу о том, что мужчинам нравится то-то и то-то. Мужчинам нравится совсем не то, что нравится женщинам в самих себе. Женщины много всего с собой делают, но почти все неправильно, бесполезно.
Мужчинам ведь нравится по-другому. Они узнают друг друга в толпе по чужестранным манерам, по дыму во взгляде. В них яд желанности, их постоянно желают. От этого вкруг них разлиты духи особого томления, томности. За ними длинный, длинный шлейф.